Хочу показать вам, как легко и просто можно почистить стекло у большой топочной дверки простым народным способом. Всем известно, сейчас в продаже имеется большое разнообразие различных смывок. Но, как показала практика, не все они эффективны, и с помощью их не всегда удается удалить нагар со стекла. Для данной операции нам, в общем-то, необходимо совсем немного. Это емкость с водичкой, обычная кухонная губка и небольшой кусочек туалетной бумаги. Вот наша дверка каминная, хоть она и снабжена подачей вторичного воздуха на обдув стекла, но все равно со временем стекло коптится. Поэтому время от времени необходимо его прочищать. Что мы делаем? Мы слегка смачиваем губку, окунаем губочку в золу. Ну, здесь в топке уже есть зола, поэтому, в общем. И слегка трем стекло. Легкими движениями, сильно на стекло не нажимаем, так как можно его раздавить. Вот такая вот. Теперь мы смочили, опять помочили, помакали в золу. Еще раз макнули. Основную грязь мы убрали. Сейчас уже просто можно губкой снять часть грязи. Так, губка нам больше не нужна. Берем кусочек туалетной бумаги и вытираем дверку насухо. Все, стекло у нас очищено. Можно закладывать дрова и топить печь.